Еще один беспокойный дух. Ты здесь для того, чтобы почтить память великого короля Лериона? Впервые о нем слышу. Его вырезали и убили. Те, кто отказал ему в дружбе. Так же, как ты сейчас. Подожди, я тебе не враг. Тьма охватит мир и поглотит тебя. Помоги меня не победить. Твои кости лягут рядом. Как ты создала своих двойников? Ярость очерняет твою сагу. Нет, у меня есть лишь ярость. Только она. Тор дал мне сил. Больно уже! Тебе конец! Ах ты, мерзкая шапка! Я стала бы королевой смерти! Властен сам ветер. Довольно уже! Чары тебе не помогут!
нас не убей. Ты найдешь этому применение. Удачная покупка. Я тебе почти завидую. Я отложу для тебя немного. Это отдаю. И что, это все? Мне по... Увидимся, Эйвор. Я вижу такое не впервые. Ты хочешь крови? Это другие мерзавцы? Говори!
Не твоей, если не нападешь. Лжешь, лжешь, лжешь! Ты умрешь, как и другие подлецы! Узри же шрамы на моем сердце! Гнусная колдунья! Вдохни глубже! Узри, как я стану дымом! Услышь хруст своих костей! В зале Одина. Разве это возможно? Ты безумна! Ты слишком слаба! Я ее заткну! Кромешный мрак питает мой гнев. Я исполнюсь гнева своего отца! Упрямится! Как же ты безумна!
Ты слишком слаба! Я вижу такое не впервые. Не г... Выпьют за... Разве это возможно? Упрямится! Как же ты безумна! Кровь выпьет! Я ее заткну! Кромешный мрак питает мой гнев! Я исполнюсь гнева своего отца! Упрямится! Охвачена огнем, но не горит? Как же так? Умри!
придется подлатать. Я горю! Чувствую прилив сил. Злобный смех и угрозы. Покойся с миром.
Кинжал, что был у женщины на болоте. Ставлю сюда. Кинжал той женщины из трясины. Может, сюда? Клинок той женщины на скале. Может, подойдет? Дочери короля хранят его сокровища.
Что ты видишь? Все целы? Устройте перекличку. Никого не бросим. Здравствуй, Эйвор, друг воронов. Я узнаю твое лицо. Фарвид. Мы встречались в Йорвике на Йольском Перу. Я помню этот кровавый праздник. Что ты тут делаешь? Меня призвал Ярл Хальфдан. Он где-то здесь? Был. Пока не напали пикты. Мы разделились. Еще пикты на холмах. Защищаемся! Пикты. Они вряд ли будут рады меня видеть. Ты не ранен? Если мы умрем, нас ждет пир у Одина! И так и этак, это победа! За Торра!
кажется, я спас тебе жизнь, друг. Еще раз. Хальфдан Рагнарсон, мы встретились в пылу битвы. Доброе знамение. Я тебя не знаю. Ты из псов Фаравида? Я Эйвор из клана Ворона. А, Эйвор из Мерсии. Ты помог моим братьям Ивору и Убе, и Финеру в Восточной Англии. А я-то боялся, что ты окажешься выше. Верно, тебе этот страх непривычен. Ты откликнулся на мой зов, но, как видишь, в горький час. Ха. Мои воины изнемогают от усталости и жажды. Фаравид, прикажи разжечь костры для павших. Сейчас, мой ярл. Не здесь, не сейчас. Отпразднуем победу в Донкастере! Старший сын Рагнар Лодброка, по его словам. И как он тебе? Неважно, что думаю я. Мнение его людей важнее. Он честен и достоин доверия. Вот чего ты хочешь. Завоевать его доверие? Место в его клане? У меня свой клан. Я хочу связать узами дружбы новых правителей Англии. И ты считаешь себя одним из них? Мне нужен не господин, а союзник. Ну, в Нортумбрии правитель лишь один. Слышали, ярла? Начинайте копать! Римляне превзошли сами себя, возведя этот замок. И где тут искать ярла Хальфдана? Ты видишь, Сюнин? Мы закружим их весной, не раньше. Так я решил. Но мои люди страдают каждый. Твои люди? Каких пор ты стал править этим королевством? Наши люди страдают из-за зимних набегов. А ведь войско-то в бой водит Фаравид. Кидать кости. Хочешь? Моя удача велика, как морской прилив. Мне суждено выиграть. Посмотрим. Может, она тебе не улыбнется?
Махать топором ты умеешь, а поднимать рог? Ты что делаешь? Сначала нужно закончить войну. Пора нанести... Я решу, когда пора. Эти земли под моей защитой. Скажи это людям, король Риксик. Как пожелаешь, лорд. Кто это? Подойди. Хальфдан Рагнарсон, я ответил на твой зов. Благодарю тебя, Эйвор, брат Волка. Я наслышан о твоих подвигах. А, герой Йорвика, воспетый скальдами. Не просто герой. Эйвор навел там порядок вместо короля Риксика. Слышал, ты избавился от воров и предателей. Не один. Но я был впереди. Ты отдал мое серебро керлам и сервам Йорвика. То есть тем, кто нуждался в нем больше всех. Глупый выбор. Оно в сокровищнице короля Риксига. Я стараюсь не жалеть о решениях, принятых на войне. Согласен. Любые сомнения лишь отсрочили бы победу. Я не жалею, что отправил Фаравида против пиктов. Хотя победой он обязан Эйвору. Мы с Эйвором сразили их, Ярл Хальфдан. А ты лишь вонзил меч в уже хладное тело и присвоил победу себе. Твои шутки разят, как копье Одина, друг. Точно в цель. Я умер бы, если бы не твой молот, великий Ярл. Прими свою долю нашей добычи. Красивый кубок! Думаю, франкский. А что скажешь ты, Эйвор? Оставь вино и кубки рабам Христа. Мне по душе рог с медом. В его словах есть мудрость, Фаравид. Если позволишь, лорд, я вернусь в свой лагерь. Холодает, и путь не близкий. Жажда славы за лживой улыбкой. Лорд, в твоем послании было... Тихо. Сейчас не время. Танцуй, пой и пей вдоволь, а после встретимся на вершине башни. Ты услышишь историю о дружбе и коварстве. Древнюю, как сам этот мир. Du, ein Fehler.